Ну, хотя бы не читаешь. Он хочет лечь со мной. Что, простите? Ты поранишься. И я не хочу лечь с тобой. Хорошо. Пара из тебя так себе. Что смешного? Не понимаю, как вы, люди, выживаете. Никаких мышц. Хрупкие кости. Ты не сильно от нас отличаешься. Как же ты выжила? Ломаные кости потом крепче. Мои очень крепкие. Прости. Не извиняйся.